знал, что в океане растет виноград? Это не шутка. Он называется морской виноград. На самом деле это водоросли, которые выглядят как маленькие зеленые шарики, собранные в гроздья. Растет он в теплых морях и добывается вручную. Ныряльщики аккуратно собирают его со дна. Его едят как деликатес. При укусе шарики лопаются и дают свежий солоноватый вкус. Кроме этого, он богат йодом и полезными веществами. И вот вопрос: ты бы попробовал такой морской виноград?